Хованский, сердце матери. Сложилось так, а как, не знаю. Еще о той, мною Руси, в дорогу сына провожая, шептала мать: Господь, спаси. Движением крестного знамения кратко освещала путь. В искуплении, во спасении, чтобы кровью чуть путь. Тянулось время и колесие, ни год, ни два, ни даже три. От сына никаких известий. Смирись, твердили соседи. Бог сына дал, и он же взял. Но не хотело сердце верить в такой трагический финал. Он ощемел и болел, но надежда жило. И не могло стучать без дела. Все гнало, гнало за село. Там за околицей большая, с чертой сливался горизонт. И каждый раз она всегда встречала сына. Привыкла к горечи и изгоди, так было ей необходимо. От напряжения и от слез глаза почти ослепли, и только шерсть и берется ручку. Вот-вот, а если, когда уже вершила осень, прощальный свой прекрасный бал, когда пронзила небо